Уже здесь пребывает 3 месяца, уже пошел 4-й месяц. 이렇게 목요일 날 우리 목요일 모임이 러시아 선교회에서 28년 동안 쭉 이렇게 모였던 이 모임이고, 또 동시에 우리 교회가 함께 지금은 같은 예배로 같은 모임으로 이렇게 드려오고 있습니다. Раньше мы собрания по четвергам проходили в рамках русской миссии в течение 28 лет. Но теперь вот в нашей церкви Ханаро мы также проводим эти собрания по четвергам. 저희 개인적인 꿈이 있다면, 제 개인적인 바람이 있다면 목요일 날 정말 자리가 꽉 찼으면 좋겠어요. И у меня есть такая мечта, чтобы по четвергам наш зал был переполнен людьми. 일 때문에 못 오시는 분들은 있지만, 그러나 이 주변에 정말 우리 성도님들뿐만 아니라 목요일 날 전도했으면 좋겠어요. 이 주변에 사는 사람들을. И, конечно же, посещают это собрание те люди, которые живут в этой окрестности, но хорошо было бы, чтобы посещали и другие, и люди, которые живут в других местах. 오늘 이제 호세아서 13장을 함께 나누도록 하겠습니다. Давайте мы с вами сегодня рассмотрим 13 главу книгу пророка Осии. 한 절씩 한 절씩 우리가 읽으면서 그 말씀의 의미를 생각해 보니까 참 너무 좋은 것 같습니다. То, что мы проходим каждый раз шаг за шагом по одному стиху, мы рассматриваем, изучаем его, мне кажется, что это очень хорошо. 우리 지난 주에는 호세아 12장을 보았죠. Мы смотрели на прошлом собрании 12 главу. 12장에서는 이 호세아가 계속해서 이스라엘 백성들을 향해서 하나님께 돌아오라라고 외치고 또 그들의 교만을 지적하고 있습니다. Мы в прошлый раз рассматривали 12 главу, в которой говорится о том, что пророк Осия, он просто вопил к народу израильскому, чтобы он вернулся к Господу, но израильский народ возгордился и не хотел никак возвращаться к Богу. 또한 야곱을 예를 들면서 야곱에게는 그 옛사람의 어떤 그 기질이 있는데 그 야곱이 그 기질을 끈질기게 포기하지 않았던 히트리한 그 야곱이 마침내 회개해서 야곱에서 이스라엘로 돌아오는데 이렇게 하시는 분이 바로 하나님이라는 것을 우리가 함께 나누었습니다. И в прошлый раз мы также говорили на примере Якова, мы рассматривали человека с древним прошлым. То есть Яков был когда-то очень лукавым человеком, и он упорно не хотел меняться. Но пришло время, когда он изменился и вернулся к Богу. И мы говорили о том, что для Бога все возможно. 오늘은 13장 보겠습니다. Сегодня мы будем рассматривать 13 главу. 어쩌면 이 13장은 호세아의 마지막 어떤 결론이라고 말할 수 있겠죠. Можно сказать, что 13 глава является завершающей книгой пророка. 호세아서 13장을 세 부분으로 나눈다면 Если мы 13 главу разделим на 3 части, 1절부터 с 3절까지고요. 1 по 3 стихи, 그래서 다시 그 이스라엘이 그 송아지 우상 숭배를 하는데 이것을 호세아가 비판을 하고요. в этих 3 стихах пророк осуждает израильский народ в том, что они создали себе тельца и поклонялись ему. 그리고 4절부터 8절까지는 이스라엘에 대해서 심판을 심판하시는 분이 바로 하나님이시라는 것을 말씀해 주고 있습니다. И также он с 4 по 8 стихи пророк говорил о том, что Господь накажет людей за их греховность. 그리고 9절부터 16절까지는 그들의 멸망, 이 파멸이 더 이상 피할 수 없다는 것을 말해주고 있습니다. И остальные главы с 9 по 16 говорит о том, что Господь обязательно приведет к гибели тех людей, которые не вернутся, не покаятся перед Ним. 이제 한 절씩 보면서 또 말씀 나누도록 하겠습니다. Давайте рассмотрим каждый стих по отдельности. 1절을 읽겠습니다. 성경책 다 갖고 계시죠? У всех есть книги. 에크란에 없습니다. Теперь на экранах не будет выставляться текст, для того, чтобы вы могли читать с книги и находить место Писания. 그래서 여러분 성경책을 갖고 아시아를 펴주시기 바랍니다. Я прошу вас взять книги и 지금 없는 открыть. 분들은 지금 빨리 갖고 오세요. Пожалуйста, поторопитесь, возьмите книги, откройте пророка Осия, страница 885. 아시아는
그 소선지자 말리의 프로록의 첫 번째 책입니다. В книге малых пророков Осия является первым пророком, вернее, его книга первая среди малых пророков. 예, 그리고 이 특별히 아시아는 북이스라엘을 향한 하나님의 어떤 심판의 메시지입니다. И это послание относится к Северному Израилю, где он провозглашает о суде 그래서 Господа. 이 성경 보면은 호세아서 보면은 그 에브라임을 많이 나오는데 이것은 이스라엘을 말해주는 거예요. 유다가 아니라 이스라엘. И в книге Осия часто есть обращение такое к израильскому народу, как Ефрем. Ефрем – это есть обращение к Северному Израилю. 예, 1절 함께 읽겠습니다. Первый читаем, 3-4. Когда Ефрем говорил, все трепетали. Он был высок в Израиле, но сделался виновным через Ваала и погиб. Аминь. 예, 이 구절은 이스라엘이 어떻게 망했는가를 지금 말씀해주고 있습니다. В этом стихе говорится, как израильский народ пришел к погибели. 예, 원래 여러분 그 에브라임이 어떤 존재였을까요? Как вы думаете, Ефрем – это что за была народность? 예, 에브라임의 이 지파는요 원래 이스라엘에 있어서 그 지도력이 있는 지도적 위치에 있는 지파였습니다. Колено Ефремова вообще в израильском, как бы среди всех колен, оно и являлось лидирующим. 예, 거기에서 그래서 여호수아 있죠? 여호수아가 있고 여로보암 1세 이렇게 그 아주 훌륭한 지도자들이 이렇게 있었습니다. Из колена Ефремова были такие выдающиеся люди, как Иисус Навин, если вы помните, и также был Еровоам I, тоже из колена Ефремова. 근데 여로보암 그 2세 때에는 이방의 그 열국이 주변에 있는 나라들이 그 이스라엘을 부러워할 만큼 아주 막강한 이 국력을 힘을 자랑했었습니다. Во времена Еровоама II Северный Израиль он был настолько сильным и процветающим, что соседние страны, они все завидовали этой 예, стране. 우리가 살펴본 것처럼 경제력도 아주 강했고 Они экономически были 예, сильны, 그리고 군사력도 아주 у них большая армия была. 그래서 좋아야 되는데 오히려 반대로 점점 망해가고 있는 거예요. И казалось бы, что при таком процветании должно быть еще лучше, но на самом деле все шло наоборот, к ухудшению. 예, 그 1절에서 그 원인에 대해서 얘기해주고 있죠. И вот в первом стихе как раз говорится причина, почему пошло падение израильского 예, народа. 바알을 섬김으로 범죄했기 때문이다라고 아주 분명히 얘기해요. Тут говорится ясно о том, что из-за поклонения идолам произошла погибель народа. 예, 2절을 보도록 하겠습니다. Читаем второй стих, 3-4. И ныне прибавили они ко греху, сделали для себя литых истуканов из серебра своего, по понятию своему, полная работа художников, и говорят они, приносящими жертву людям, целуйте тельцов. 예, 그 1절에 이제 바알을 섬기기 때문에 너희들이 그 이스라엘이 멸망한다라고 얘기하면서 И также говоря о том, что они преклонялись перед Ваалом, перед истуканами. 예, 2절에서는 그들이 더욱더 죄를 더 범하고 있다라고 얘기해주고 있습니다. А во втором стихе говорится, что поклоняясь этим идолам, они еще больше погрязали в 그게 грех. 뭐냐면은 송아지 우상이에요. И это было в основном из-за того, что они преклонялись тельцу литому. 예, 송아지 우상을 만들고 그 송아지 우상에다 입을 맞춥니다. Они его создавали и так поклонялись, что даже целовали его. 여러분 이것이 얼마나 어리석은지 한번 생각해 보십시오. Подумайте, насколько это было глупо. 이스라엘 백성들은요, 이 송아지 우상을 섬기다가 멸망한 그런 아주 그 망한 역사가 있습니다. Потому что есть уже история о том, что израильский народ, поклоняясь этому тельцу, они пришли к погибели. 예, 광야에서 모세가 이 시내산에 올라갔을 때 그들은 예, 송아지 우상을 만들고 그 우상에 절하면서 그 우상을 하나님이라고 생각했던 겁니다. И вот был такой случай, когда Иисус Навин поднимался в гору, то в этот момент израильский народ создали себе тельцов и поклонялись ему. И из-за этого они погибли многие. 예, 그래서 그때 송아지 우상을 섬겼던 모든 사람 다 그 멸망하고 말았어요. Потому что из-за того, что они сотворили этого тельца, очень многие люди погибли. 그들은 아주 잘 이 역사에 대해서 잘 알고 있었습니다. И израильский народ знал об этой истории. 그런데 지금 또 다시 이 어리석은 일을 반복하고 있는 것이죠. Но несмотря на это, они опять стали повторять эту же историю. 예, 여러분 과거 역사를 통해서 배울 줄 모르는 사람은요 멸망하는 거예요.
На самом деле, если человек не обращает внимания и не извлекает уроки со своей истории, то человек погибает. 예, 우리에게 역사의 거울은 정말 필요한 것입니다. И для нас нужно зеркало истории, оно очень важно для нас. 거울을 보면서 나 자신의 모습을 볼 수 있고 또 고칠 수 있는 것입니다. Потому что когда мы смотрим в зеркало, мы можем видеть свои недостатки и можем изменить их. 예, 자신의 얼굴을 이렇게 거울을 통해서 보면서 얼굴에 뭔가 이렇게 묻어 있는 것 이렇게 있으면 그대로 있는 사람 누가 있겠어 다 깨끗하게 이렇게 씻어내죠. Если смотрим в зеркало и вдруг находим там какие-то пятна грязные, то, наверное, нет человека, который бы не убрал их. 예, 그런데 이스라엘 백성들은 그렇게 하지 않았습니다. Но израильский народ не делал этого. 자신의 모습을 거울에 비춰보지도 않았고, Он даже не видел своего отражения в зеркале. 예, 이 말은 그 과거의 역사에 대해서 자신들을 돌아보지 않았다는 것이죠. Это говорит о том, что они даже не взирали на свое прошлое, на историю своего прошлого. 예, 그리고 과거의 그 실수를 반복하고 있는 것입니다. И поэтому они повторяли и повторяли свои грехи и ошибки. 여러분, 그러니까 그들이 멸망할 수밖에 없는 거죠. И поэтому им ничего не оставалось, как погибнуть в этом 여러분, мире. 이것은 우리에게도 마찬가지입니다. И мы в наше время, мы точно так же. 여러분, 우리에게도 거울이 있어요. У нас тоже есть зеркало. 목사님, 우리 집에 많습니다. У нас, пастор, дома очень много зеркал. 예, 그 거울이 아니고요. Но мы не про эти зеркала 우리의 говорим. 모습을 바라볼 수 있는 거울이 무엇입니까? То есть зеркало, которое показывает наш образ. Что это за зеркало? 내가 제대로 하나님 앞에 살고 있나, 살지 못하고 있나, 이것을 알 수 있는, 비춰주는 거울이 있다면 그것이 무엇일까요? Это то зеркало, которое отражает наше поведение перед Богом. Как мы себя ведем, правильно ли мы делаем или неправильно. 바로 성경 말씀입니다. Это есть Библия наша. 예, 성경이 우리의 거울입니다. Потому что Библия для нас есть зеркало. 우리가 왜 성경을 읽어야 됩니까? Мы должны читать Библию. 우리가 왜 성경을 묵상해야 됩니까? Почему мы должны над ней размышлять? 예, 바로 우리의 영혼이 이 영혼이 거울을 보기 위해서입니다. Потому что мы должны видеть духовное наше зеркало. 예, 말씀이라는 이 거울을 펼쳐들고 내 자신을 비춰 볼 수 있기 때문입니다. Потому что Библия это наше духовное зеркало. И когда мы его открываем, то мы видим свое отражение. 예, 말씀을 통해서 여러분 자기 자신을 보시기 바랍니다. И я желаю вам всем, чтобы вы через Слово увидели свое отражение. 예, 하나님 말씀을 통해서 자기의 그 진정한 모습, 영적인 그 모습을 한번 여러분 살펴보시기 바랍니다. И вы, пожалуйста, посмотрите и подумайте, подразмышляйте над своим образом, который отразится в вашем духовном зеркале. 그런 말씀을 봐야 되죠. Мы поэтому должны смотреть Слово Божье, правильно? 예, 말씀을 안 보면 알 수가 없는 것입니다. Если мы не будем читать Библию, мы не будем ничего знать про себя. 여러분 제가 그 아침 7시에 큐티 말씀 여러분에게 보내드리죠. Я каждое утро в 7 часов отправляю вам для личного часа Слово Божье. 근데 여러분 그거 딱 그 노트북에 아니 뭐죠? 폰에 딱 보고서 어이 지겨워 이렇게 생각하는 분 계신가요 혹시? Но, может, случайно среди вас есть такие люди, которые, открыв это слово и думали, ой, надоело. 이렇게 일찍 파스토를 이렇게 보내고 그래. Зачем пастор так рано нам отправляет его? 예, 그리고 카톡 그러니까 귀찮을 수 있죠. И, конечно, это может иногда беспокоить, потому что звук катка, какао-тока, он бывает иногда надоедает. 그 소리 안 나게 하고요. 그거는. Сделайте на бесшумный режим. 7시 딱 되면은 말씀을 보시기 바랍니다. И я желаю вам, чтобы как настало 7 часов, вы открывали слово и смотрели его. 예, 그걸 보세요. 그 폰을 보세요. Смотрите телефон 한번 쭉 전부 읽어보세요. и читайте его, пожалуйста. 그리고 기도하세요. И молитесь. 근데 나는 직장 가야 되기 때문에 시간이 없습니다. 라는 분이 있죠. Но есть такие, которые говорят, ой, мне надо на работу, мне некогда читать его. 그 사람을 위해서 우리 여기 6시에 아침 새벽 기도가 있어요. Но ради таких людей мы каждый день в 6 часов собираемся и молимся за этих людей. 가스이제는 아니고 그거는 아니죠. Только по пятницам мы собираемся в 6 часов и 예. молимся. 그래서 같은 성경 본문을 가지고 우리가 아침마다 보고 있어요. И мы как раз вот то, что отправляется всем 7 часов, мы его рассматриваем по утрам и разбираем это слово. 아침 예배도 라나부처럼 오지 못하고 또 7시 못 보는 분은 점심시간에 보세요. И если вдруг кто-то не может прийти рано утром на утреннюю молитву, или утром посмотреть перед работой Слово Божие, приходите в обед.
일하면서 일하는 시간을 보지 말고요. Не смотрите на время рабочее. 일할 때 열심히 일하고 В рабочее время работайте. 점심 빨리 먹고 보시기 바랍니다. Но когда придет время обеда, пожалуйста, просмотрите это слово. 계속해서 말씀을 꾸준히 봐야만 그 말씀이 나의 모습을 비춰주는 거울이 되는 거예요. Если мы будем усердно рассматривать, читать Библию, то как раз Библия, она будет для нас тем зеркалом, которое раскроет нашу истинную сущность. 아멘. 네, 3절을 보도록 하겠습니다. 3, читаем. 3, 4. Зато они будут как утренний туман, как роса, скоро исчезающая, как мекина, сливаемая с гумна, и как дым из трубы. Аминь. 이렇게 거울 보기를 거부하고 자신을 죄에게 방치한 이 이스라엘 백성들에게 하나님께서 경고를 하십니다. И люди, израильский народ, который не хотел смотреть на себя в зеркало, который не обращал на себя внимания, и он получает от Господа предупреждение. 오늘 이 3절에서 뭐뭐뭐과 같으며라는 이 같으며라는 이야기가 몇 번 나오죠? Вот в этом 3 стихе выходило несколько раз слово «как». Сравнение. 읽으면 4번 나옵니다. А если посчитать, 4 раз выходит это 각 слово. 우트레니 두만, 그렇죠? 아침 구름 같으며, 그 다음에 이슬 같으며, Как роса, 그 다음에 북쪽에서 나는 쭉정이 같으며, как мекина 북쪽에서 나오는 연기 같으리라. и как дым из трубы. 이렇게 4번 뭐뭐와 같다라고 비유로 말씀하고 있는 겁니다. То есть аллегорически тут говорится о том, что как 4 раз повторяется. 여기 보면 아침 구름은 어떤 의미입니까? Как вы думаете, какое имеет смысловое значение, как утренний туман? 그리고 아침 새벽에 그 사라지는 이슬 같다라는 것은 무슨 뜻일까요? И также какое значение имеет, как утренняя роса? 타락마 그 마당에서 날려가는 쭉정이 바람이 확 불면 타작할 때 알곡은 떨어지고 쭉정이만 휙 날아가는데 그 무슨 뜻일까요? И также тут сравнивается с шелухой, которая, когда просеивается на ветру, то зерна падают вниз, а шелуха улетает. 그리고 불쪽에서 하는 연기는 또 무슨 뜻일까요? И также какое значение имеет дым, выходящий из трубы? 다 같은 뜻입니다. Это все имеет одно и то же значение. 처음에는 있는 것 같지만 То есть как будто вначале что-то есть. 조금만 있으면 확 없어진다는 Но 거예요. проходит какое-то время, это все исчезает. 연기, 뚜만 다 그냥 잠시 있다가 없어지는 것입니다. Туман и роса, и все это было, но потом проходит время и нет его. 이것이 바로 말씀 없이 사는 거울을 보지 않고 거울에 자신을 비춰보지 않고 자기 마음대로 사는 사람의 이 결과라는 겁니다. И это есть результат тех людей, которые живут и не смотрят в свое духовное зеркало. 하나님 없이 살아가는 죄인들의 그 결과가 바로 이렇다는 것이에요. И те люди, которые не хотят читать Слово Божие, у них у всех вот такой же результат. 아니 하나님은 안다 그래도 하나님 말씀대로 행하지 않고 자기 마음대로 행하는 사람들의 결과가 바로 이렇다는 겁니다. Это говорит о том, что хоть они читают Слово, но они не идут и не действуют по этому Слову, и поэтому их результат такой же, бесцельный и бесчемный. 우리 가끔 돈 많이 버는 사람들 부러워하죠. Мы иногда завидуем тем, кто много зарабатывает. 그런데 여러분 하나님 없이 그렇게 돈 많이 버는 게 그게 부러워할 일이 아니에요. Но на самом деле деньги, которые заработаны без Бога, это не те деньги, которым надо 그것은 завидовать. 바로 바람에 나는 겨와 같은 거예요. Потому что это как шелуха, развиваемая ветром. 이른 아침에 그 구름이나 안개와 같은 겁니다. Это как туман и как ветер, который утром развивается ветром. 그 재물이 잠시 있다가 사라지는 거예요. Потому что это имущество, которое оно появилось, оно быстро исчезнет. 그리고 그 재물 때문에 오히려 큰 어려움을 겪게 되는 거예요. Из-за этого имущества мы иногда можем получать сложности. 그래서 하나님이 없는 사람이 돈을 많은 것은 그 축복이 아니라 사실은 심판이라는 것을 알아야 됩니다. И поэтому нам надо знать, что человек, у которого есть богатство без Бога, это не благодать Божья, это наоборот наказание. 여러분, 우리 하나님 말씀을 우리의 삶의 어떤 그 지표로 삼으시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы 지표 스탠다드로 삼아주시고요. 까놓은
И я желаю, чтобы Божье Слово для вас было как законом истиной 예, жизни. 4절 말씀 보도록 하겠습니다. чтивый текст читаем. 3. Но я Господь, Бог твой от земли египетской, и ты не должен знать другого Бога, кроме меня, и нет Спасителя, кроме меня. Аминь. 예, 이 4절은 그러나라는 말로 시작하는데 왜 그럴까요? Как вы думаете, в 4 стихе, почему Бог говорит об этом? 예, 그것은 바로 이스라엘 백성들이 이 거울을 보지 않았기 때문에 이 망하는 길로 들어섰다라는 것을 이렇게 지적하는 것입니다. Через этот стих можно понять, что израильский народ, который отошел от Господа, не смотрел в свое духовное зеркало, пришел к погибели. 여러분 이스라엘 백성은 하나님의 백성들인데 왜 이스라엘 백성들에게 엉뚱한 길로 갔을 때 그럼 하나님은 뭐 하셨어요? Почему израильский народ, будучи Божьим народом, почему он ушел в другую сторону? Что в это время делал Господь? 아니 자기 백성들이 엉뚱한 길로 이렇게 죄악의 길로 가는 동안에 하나님은 왜 가만히 계셨을까요? Почему Господь молчал, сидел сложа руки, когда его народ уходил другим путем? 예, 하나님은 그렇게 말씀하고 있지 않습니다. Но в слове говорится, что Бог не делал так. 하나님 여기서 말씀하신 것은 뭐냐면 나는 너희가 애굽에서 살 때부터 그때에도 너희의 주인이었다, 주였다라고 너희 하나님이었다라고 말씀하고 있습니다. Господь через Слово Свое говорит о том, что Он всегда был с народом, даже начиная из исхода из Египта, и тогда, и потом Он всегда вел народ свой. 그때 너희가 아는 하나님은 나밖에 없지 않았냐라고 말씀하고 있는 И 거예요. Он их спрашивает, разве не было Бога у вас такого, кроме меня, который всегда знал вас и вел? 나 말고는 다른 구원자가 없었지 않았냐? Ведь не было другого Спасителя, как я. 그러므로 나 말고 다른 신을 섬기지 말라라고 우리 하나님은 계속해서 이스라엘 백성들에게 말을 했던 것입니다. И таким образом Господь всегда предупреждал израильский народ, не поклоняйтесь другим богам, а поклоняйтесь только мне одному. 네, 이제 5절을 보도록 하겠습니다. 5절 читаем. 3, 4. Я признал тебя в пустыне, в земле жаждущей. 예, 하나님께서는 이스라엘 백성들이 다른 길로 갈 때 돌아보셨습니다. Когда израильский народ шел другим путем, то Господь оборачивался на них. 예, 이스라엘 백성들이 다른 길로 갈 때 이 호세아도 그들을 하나님의 말씀으로 이렇게 권고를 하는 것입니다. И когда израильский народ уходил все дальше и дальше от истинного пути, то пророк Осия, он всегда предупреждал, взывал их. 우리가 가끔 오해하는 것이 하나 있습니다. У нас тоже есть одно такое, как бы недостаток. 죄는 내가 짓고 내가 하나님으로부터 멀어졌는데 Я совершаю грех, и я отдаляюсь от Господа. 그런데 왜 하나님은 나에게 무관심하냐 이렇게 생각할 때가 있어요. И мы иногда думаем, почему Господь, Он оставил меня? 하나님은 절대 변하시는 분이 아니십니다. Ведь Господь никогда не изменяющийся 예, человек. 하나님의 사랑은 절대 변하지 않아요. Божья любовь никогда не изменяется. 계속 사랑하고 계속 관심 갖고 계속 우리에 대해서 이렇게 말씀하고 계세요. Господь, Он всегда есть, Он всегда имеет к нам интерес, и Он всегда пребывает с нами. 죄는 누가 짓냐면 내가 짓는 거예요. Ведь грех кто совершает? Я совершаю грех. 하나님이 나에서 떠나가는 것이 아니라 내가 하나님으로부터 떨어져 나가는 거예요. Не Господь оставляет нас, а я ушел от Господа. 그런데 그것을 오해하고 왜 하나님은 나를 이렇게 만드셨어요? 내 환경을 이렇게 어렵게 만들었어요. 이렇게 할 때가 있는 거죠. И часто мы начинаем сетовать на Господа. Почему Господь создал мне такие трудные условия? Почему Он меня оставил? 네, 여러분 하나님은 여전히 우리를 부르고 계십니다. Но Господь с самого начала, Он призвал нас к себе. 네, 하나님은 여전히 우리가 하나님께 돌아오기를 바라고 너무너무 간절히 바라고 기다리고 계시는 분이세요. Но Господь — это такая личность, которая всегда очень горячо ждет нас и ждет, когда мы вернемся к Нему. 네, 그런데 우리가 영적으로 무감각하기 때문에 그것을 깨닫지 못하고 하나님의 부르심을 알지 못하는 거예요. Но мы духовно очерствели, и мы не слышим Его зова, и мы не можем к Нему вернуться. 그리고 계속 죄의 길로 그냥 가는 거예요. И поэтому мы всегда идем путем греха все дальше и дальше. 네, 우리가 읽은 5절 말씀 보면은 내가 광야 마른 땅에서 너를 알았다라고 얘기해 주지 않습니까? И поэтому в 5 стихе Господь говорит, что и в земле жаждущей я познал тебя.
예, 그리고 6절 말씀을 이제 읽겠습니다. Читаем 6 стих, 3, имея обитель, А когда насыщались, то возносилось сердце их, и потому не забывали меня. Аминь. 예, 우리 하나님께서 정말 이 이스라엘 백성들을 배부르게 하셨다고 말해주고 있어요. Здесь говорится о том, что благодаря Господу они всегда были в достатке. 예, 이것은 이스라엘 백성이 광야에 있을 때, 출애굽하여 광야에 있을 때 하나님께서 어떻게 이스라엘 백성들을 배부르게 하셨는지에 대한 이야기입니다. Это говорит о том, как израильский народ, будучи в пустыне, как насыщал его Господь. 정말 놀라운 방법으로, 특별한 방법으로 하나님께서는 만나와 메추라기를 보내주셔서 이스라엘 백성들을 배부르게 하셨어요. И израильский народ удивительным образом Господь насыщал. Он посылал манну и перепелов с неба, 예, 그리고 чтобы... 물이 없을 때는 반석에서 물이 쏟아지게 하셨습니다. И даже когда воды не было, то вода из скалы вливалась по его. 정말 가나안 땅에 살면서 그들이 필요한 모든 것들을 우리 주님께서 꼭 필요한 것들을 다 보내주시고 만들어 주셨어요. И когда они находились в пустыне, то Господь устраивал им все, что им необходимо было, Он создавал им условия. 그래서 이스라엘 백성들이 이제 배가 불렀는데 И после того, как они насытились, 그것 때문에 이스라엘 백성들이 마음이 교만해가지고 하나님을 잊어버린 거예요. они забыли Господа и стали гордыми. 네, 하나님이 정말 불쌍히 여기셔서 긍휼을 베풀어 주셔서 이스라엘 백성들을 축복하여 주셨는데 이스라엘 백성들은 그 축복을 받고 오히려 하나님을 잊어버린 거예요. Господь облагодетельствовал израильский народ, Он создал ему все условия, Он любил его, но они наоборот возгордились и оставили Господа. 여러분 배부르면 좋죠? Когда мы сыты, ведь нам хорошо, 배고프면 힘들어요. но когда мы голодны, то нам очень тяжело. 저도 이렇게 배가 고프면 기분도 안 좋고 화가 나요. Когда я голодная, у меня настроение плохое, и я начинаю злиться. 근데 저만 그런 줄 알았는데 거의 모든 사람들이 다 그런 것 같더라고요. И мне кажется, что я становлюсь совсем другим человеком. 근데 늘 배가 부르면 우리가 하나님을 잊어버린다는 거예요. Но когда мы всегда сыты, мы забываем Господа. 모든 게 다 풍족하면 하나님이 필요가 없다고 생각하는 거예요. Потому что когда у нас все есть, то Бог не нужен, мы так думаем. 지갑에 돈도 많고 아이들도 건강하게 잘 자라고 공부도 잘하고 그냥 그 아내는 여전히 예쁘게 잘 입고 모든 게 다 평탄하면 하나님이 필요 없다는 거예요. Когда у нас в кошельке много денег, когда наши дети здоровы, учатся хорошо, когда наши жены красивые, тогда нам Бог не нужен, у нас все есть. 그러면 이스라엘 백성이 이스라엘 나라가 이 국가 경제적으로 아주 풍요롭고 군사적으로 아주 강해지니까 우상을 섬기고 하나님을 버린 거예요. И вот когда израильский народ, он стал экономически очень сильным, могущественным, вот в это время они возгордились и оставили Господа. 저 요즘 아침마다 제 새벽 기도할 때마다 기도하는 제목 중에 하나가 여러분의 직장 생활을 위해서 기도하고 있어요. И вот по утрам, когда я молюсь на предрассветной молитве, то у меня есть одна молитва, это про вашу работу. 하나님께서 여러분의 직장을 축복해 주시고 또 직장에서 일을 함으로써 얻는 어떤 그런 자르플라트를 통해서 여러분의 삶이 더 정말 풍성해지기를 우리 주님께서 축복해 주시기를 이렇게 기도하고 있어요. Я молюсь Богу, чтобы Он благословил вас хорошей работой, хорошей зарплатой, и чтобы вы жили, не нуждаясь ни в чем. 근데 여러분 그것 때문에 만약에 여러분이 영적으로 타락한다면 그것 때문에 만약 여러분이 하나님으로부터 멀어진다면 배가 고픈 게 나아요. Но если из-за этого благополучия вы будете погибать, если вы отдалитесь от Господа, то лучше нам голодать. 배부르면 기도 안 해요. Потому что когда мы сыты, мы не молимся. 건강하면 기도 안 하고요. Когда мы здоровы, мы тоже не молимся. 모든 게 다 좋으면 기도 안 하고요. Когда все хорошо, нам не молится. 그래서 사실은 우리에게 고난이 더 필요할 때가 있어요. Ну, конечно, поэтому нам иногда трудности нужны. 배고프고 힘들고 많은 문제들이 있으면 하나님 앞에 기도할 수밖에 없잖아요. Потому что когда мы хотим есть, и у нас трудности, то нам ничего не остается, мы только молимся перед Господом. 그래서 저는 이제 여러분들이 모든 것이 다 잘 돼도 그러면 정말 더 감사하고 더 기뻐하고 더 하나님 앞에 영광 돌리는 그런 우리 옥산당 하나님 교회 우리 성도님들이 다 되기를 기도하고 있어요.
И я поэтому желаю вам и молюсь за то, чтобы вы, имея все, но все-таки вы больше молились и перед Господом, и больше обращали взор на Господа. 네, 7절을 하고 8절을 보도록 하겠습니다. 쌤, 오쌤, читаем. 3, 4. И я буду для них, как лев, как скиммер буду подстерегать при дороге, буду нападать на них, как лишенная детей медведица, и раздирать вместилище сердца их, и поедать их там, как львица, полевые звери будут терзать их. Аминь. 네, 여기도 보면은 뭐뭐와 같다라는 말이 나옵니다. И здесь также идут слова сравнения, 예, 사자 같고, как лев, 예, 표범 같고, как чудовище, 특별히 뭐 새끼 이런 곰 같다라고 얘기합니다. и еще как медведица, которая лишилась детей. 이 새끼를 잃어버린 곰이 얼마나 사납겠어요. Как, наверное, разъярена медведица, когда она теряет своих детей. 예, 이 공통점이 무엇일까요? Что у них есть общее? 예, 이것은 바로 아주 사나운 후악한 어떤 짐승들을 말해주고 있는 겁니다. Здесь общее то, что говорится о страшных чудовищах. 예, 배가 불러서 하나님을 떠난 이스라엘 백성에 향한 하나님의 이 엄중한 아주 그 심판을 말해주고 있는 거예요. Это говорит о том, что люди, которые оставят Бога и уйдут от Него, то их ожидает вот такой страшный суд. 예, 이제 10절을 보도록 하겠습니다. Десятый стих, читаем. 3, 4. Где часть Пусть Он спасет тебя во всех городах твоих. Где судьи твои, о которых говорил ты? Дай нам царя и начальников. Аминь. 여러분 10절 보면서 이상하죠? А если посмотреть этот стих, немножко странно. 왜 이스라엘 백성들이 네개 왕과 지도자들을 주소서 이렇게 했을까요? Почему здесь спрашивается, где ваши цари, которых я дал вам? 예, 왜 저들은 왕이 없다고 말했을까요? Почему здесь спрашивается, где ваши лидеры? 예, 정말 왕이 없었나요? На самом деле царя разве не было у них? 그렇지 않고 왕이 있었지만 왕이 백성을 위한 왕이 된 것이 아니라 예, 하세요. На самом деле царь был, но эти цари, они были не ради людей. 예, 왕이 선한 목자가 된 것이 아니고요. Потому что их цель была не добрая цель. 예, 왕이 자기만을 위하고 자기 재산만을 위하고 자기 권력만을 위한 자기만을 위한 왕이기 때문에 그렇다는 거예요. Потому что цари думали только о себе, о своем благополучии и изобилии. 예, 오히려 백성들이 왕 때문에 어려움을 겪고 고난을 겪는 겁니다. Наоборот, из-за царей, из-за гнета и насилия они страдали, народ страдал больше. 예, 하나님을 잊어버린 자들의 당한 하나님을 잊어버린 자들이 당할 어려움입니다. И поэтому это говорит о том, что людей, которые оставили Господа, ожидают такие трудности. 예, 12절을 보겠습니다. Читаем 12 стих. Связано в узел беззакония Ефрема, сбережен его грех. 예, 여기 보니까 예, 그 죄가 저장되었다라고 얘기합니다. Здесь говорится о том, что они остались в грехе. 죄를 계속 짓는데 그 죄가 계속해서 쌓인다는 거예요. Совершая грех, этот грех умножался. 여러분 우리 죄 한 번만 짓습니까?